Ну вот так вот выглядит камин на сегодняшний день. Сегодня мы его топить не будем. Нам не разрешили, потому что приклеили вот этот гибкий мрамор сверху. Он еще закреплен. И завтра или послезавтра ребята приедут покрыть лаком вот эту вот часть верхнюю и затереть швы у мрамора. И, в принципе, камин будет готов. Можно его будет мыть без проблем. Ну вот такой у нас каминчик.